конце 1811 года, в эпоху нам достопамятную, жил в своем поместье Ненарадове добрый Гаврила Гаврилович Р. Он славился во всей округе гостеприимством и радушием. Наши любовники были в переписке и всякий день видались наедине в сосновой роще или у старой часовни. Там они клялись друг другу вечной любви, сетовали на судьбу и делали различные предположения. Через полчаса Маша должна была навсегда оставить родительский дом, свою комнату, тихую девическую жизнь. Если вы хотите узнать, чем же закончилась повесть Пушкина «Метель», приходите в библиотеку и возьмите книгу.